внутри ствола. Будем сейчас спускаться на станцию и посмотрим, как выглядит сейчас метро. Да, вот здесь такая вот лестница. И вот так вот выглядит станция. Надеюсь, вам видно, где какая она большая и как высоко вниз. Такие дела. Сейчас мы, короче, обуемся в химзащиту. Бахилы на ноги оденем, потому что местами подтоплено. И дабы ноги не промочить, нужно будет одеть бахилы специальные. Вот посмотрите, какая она огроменная станция. Ладно, сейчас одену бахилы и продолжим. Ну, друзья, мы в метрополитене. Сейчас мы находимся на одной из станций и видим, что она хорошо подтоплена. Здесь глубина примерно по пояс. Вот так вот она выглядит. Здесь метров 10-15 в высоту, наверное. Мы сейчас вот на такой глубине находимся. Это станция. Дальше мы пойдем в туннель и посмотрим, как выглядит туннель. Вот. Метро начали строить в 1992 году. Планировалось его запустить в 2008. Потом перенесли запуск на 2012, потом на 2015, потом уже на 2016, когда юбилей города был. Хотели открыть его к этому дню. Но из-за проблем финансирования стройку прекратили. Вот такие дела, ребята. Здесь даже еще немного всякого барахла. Может быть, даже здесь и все под напряжением. Но, естественно, мы проверять ничего не будем, дабы не искушать судьбу. Вот такие дела. Потом позже объявили, что строительство продолжается, и выдвинули новые сроки. Ну, через какое-то время опять стройку приостановили и решали, что же делать дальше. Финансирования не было, а метро хотелось. Там у нас идет фотодрочество. Сейчас пойдем смотреть, что у нас в туннель и из чего он состоит. Так, вот начинается сам туннель. Мы видим, что он состоит из железобетонных покрытий. Есть железобетонные, есть чугунные. Железобетонные лучше удерживают грунтовые воды. Но не всегда. Видим, что вода все-таки просачивается. Также внутри присутствует вода. Висят провода, всякая интересная атрибутика, оставшиеся лампы. Ну что, прогуляемся дальше, посмотрим, что там. Попробуем прогуляться до конца туннеля и посмотреть, что в конце туннеля. Ну, если что-то будет интересное, включусь и покажу вам. Ну вот мы дошли и до чугунных тюбингов. Называются они тюбинги. Так вот они выглядят интересно. Это чугун. Видим такие сталактитики. Висят, свисают. Как это здорово выглядит. Слышно, как собака там лает вдалеке. Там, короче, в конце находится чоповец. И он охраняет эту ветку. Дойдем посмотрим. Сильно шуметь не будем. Планировалось из этих туннелей сделать какие-нибудь, может быть, магазинчики, может быть, стоянки. Либо хотели даже одно время запустить здесь трамвайчики, соединить их с наземными трамваями. Но на все нужно деньги.
Денег, как всегда, нету. Здесь так вот подтоплено. Так, ну идем мы дальше. Включимся чуть позже. Там народ занимается фотографированием. Потом мы вам еще покажем одну станцию. Она очень глубоко затопленная. Но это уже будет в другом месте. Это находится не здесь. Все места, конечно, их места нахождения показывать я не буду. Кому надо, тот догадается. Почему? Чтобы не допустить здесь лазания, хождения, ну и для вашей же безопасности. Потому что, предупреждая, сюда без какой хотя бы небольшой подготовки заходить не рекомендуется. Это опасно для вашего здоровья, для вашей жизни. Имейте в виду. Тем более, если не знаешь, куда идти, в каком направлении. Впервые о необходимости строительства метро в Омске разговоры начались еще в 1960 году. В связи с большой протяженностью города вдоль реки Иртыш и относительно узлов ее улиц. Однако после того, как финансирование было выделено, архитекторы города приняли решение строить сеть скоростного трамвая. И выделенное финансирование было передано на строительство Челябинского метрополитена. Вот такая вот история. Еще в 1960 году планировалось уже строить метро в Омске. Но, как всегда, все упиралось в деньги. Так, здесь выведем электрощитовую. Такую, смотрите, сталактиты такие интересные. Имеется огнетушитель, но я думаю, здесь тушить-то и нечего. Так все сыро. Вода течет по ручейку. Смотрите, как это эпично все выглядит. Туда вдаль. Куда уходят поезда? Омский метрополитен. Так, вот сюда по участку дороги. Все, дороги тянули, что тут очень таки достаточно много воды. Посмотрите. Такая глубина. Идем по воде. Вода чистая, как слеза. Здесь можно на лодке плыть даже. Смотрите, туннель сворачивает сейчас. Так, ну ладно. Будет интересно, что-то я включу. Короче, не знаю, слышите или нет, но какой-то странный звук в конце туннеля. Сейчас я замолчу, и вы послушаете. Прямо жуть какая-то. Мы уже таки призадумались, что там, идти нам, не идти туда. Ну вы сами слышите, да? Идем. Но мы решили идти.
Глубоковато становится. Но воды почти уже по колено. Можешь никуда попасть. Не надеется. Ребята, с вас лайки. Так, дошли мы до такого вот интересного места. Это насос. Раньше он откачивал отсюда воду. Есть такое углубление, сам вот насос, видно. И он выкачивал воду. По этим трубам уходила вода. Так, прислушаемся к звуку еще раз, давай. Да. Сейчас пойдем и посмотрим, что же там стучит. Такой насос, смотрите, интересный. Вода помутнела. Поплавок он там плавает от насоса. Глубоковато. Жутко вообще, вы посмотрите, какой там звук. Ладно. Че, нырнул? Один есть. Нормально набрал? Да ты че? Впрочем, мы искупались. Ну ничего, увезем. Не проживай. Поверху идет такой туманчик. Не знаю, видно вам, нет? Вода чистая теперь, хоть ныряй в неё. И даже не холодная, теплая. Так, ну я уже вижу конец туннеля. Там забытовано. Сейчас дойдем, посмотрим. Уже виднеется суша. Мы выходим из озера.
Короче, мы шли, когда по воде, думали, что мы, когда идем по воде и волнами, туда что-то прогнали волну, и там что-то бултыхается. Но оказывается, воды-то здесь нету. И мы такие прям насторожились, что же там такое стучится, что обо что бьет. Господи, это вода, наверное. Чё? Это вода капает, ребята. Обалдеть. Представляете, как она жутко звучит в туннеле. Это, короче, вентиляционная труба. Поднимается наверх. Там в конце забетовано. И если у нас получится, мы попадем на ту сторону стены и покажем вам станцию затопленную. Такой свод. Здесь должен быть выезд на станцию. Поэтому он сейчас и квадратный. Запенено. Вода очень сильно прям бежит. Сейчас мы видим с вами ствол шахты и ходок. А вот об что бьется вода, и из-за этого происходит такой звук, когда он эхом издается и уходит туда вдаль туннеля. Сейчас поднимемся наверх, посмотрим, что там наверху. Сейчас мы хотим подняться туда, в ствол шахты. Здесь такая телега еще осталась. Смотри, как она заржавела. Огнетушителей полно. А вот это у нас называется забетовано. Такие дела, ребят. Там станция. И мы попробуем попасть в нее, и я вам покажу, какая там глубина. Сейчас я вам покажу ствол. Смотрите, какая ржавая лестница от воды. Здесь постоянно течет вода. И очень сыро. Остается туман. Так, ну вот мы в стволе шахты. Здесь такие ходки, чтобы можно было спускаться и подниматься. Она такая круглая. Идет вентиляция. Туда еще выше. Ну и представьте, какая здесь глубина. Поднимаемся еще выше. Здесь уже улица. И все подмерзло. Шуметь. И посмотрите, какая глубина. Жуть. Слышно, как едет машина. Вот так здесь выглядит ствол. Тогда щитовая.
отправляться в обратный путь. Вот так вот делаются красивые фотографии. Ладно, мне тоже надо сделать пару снимков для концовки. Вот. Увидимся с вами на той стороне затопленной станции. Так, ну все, мы пришли в конец туннеля. Сейчас будем переобуваться. Сейчас полоснуть на ноги в такой вот колодец. Здесь должен стоять насос и откачивать воду. Так, ну мы сейчас все на выброс. Еще оглянем это помещение такое большое, это станция. Все на выброс. Так, сейчас буду переобуваться. Так, я, короче, там типа такой бутылочки там переобуюсь. А? Что ты хочешь мне их отдать, что ли? Вот это, короче, потолок. Да нет, забирай. Ну придумай что-нибудь. Такая вот высота, ребята. Огроменная просто. Станция. Название станции X. Ну все, ребята. Сейчас попробуем попасть на затопленную станцию. Здесь еще нам наверх надо будет подниматься. Все, я перебываюсь. Увидимся там. Так, ну все, мы выбросились. Сейчас маленько посидим, отдохнем. И пойдем посмотрим затопленную станцию. Если, конечно, получится туда попасть. Говорят, что ее там запилили, закрыли, заварили. Ну, посмотрим. Проверим сейчас все. Давайте, на связи. Так, народ, короче, мы пришли сюда. Хотели залезть в эту шахту. Но оказалось, что он не видно, висит замок. В общем, не судьба. У меня есть фотографии отсюда. Я вам приложу. Все, мы выбрасываемся. Подожди. Ну все, короче, мы оттуда выбросились. Не судьба туда попасть. Видно, конечно. Ну, вы в общем видели там станцию, которую мы поднимались наверх, какая высота. Вот такая же высота, и вода примерно больше половины. Представляете, какой бассейн там. И вся вот эта площадь, все это было затоплено. У меня есть фотки с того места. Я к видосу приложу. Ну, на этом пока заканчиваем видос. Осталась еще одна точка заснять. Но это уже в следующем видосе. Все, пока-пока. Оставайтесь на канале, подписывайтесь, ставьте лайки. С вас лайки. Все, пока-пока.